Будиночків іспанців, дивіться, квартирка, яка тепер. Та-дам. Дивіться, який балкончик. Єсть mm -hmm. Есть махнови шиш. Э... Дивіться, у них теж соломка присутствує для заборчиків. І тут, там побагатше воно зелений, а тут ось дивіться солома. Так, а це місто моє, дивіться, які затишні на будиночки там. Тут ось також. Двохповерхові, але поруч. Дивіться, які тут. Таке маленьке містечко Трохи таке занудне, але гарне. Давайте я еще покажу. Он воды наш триснул. Смотрите, какая красивая. Может, Кошечка, смотрите, видите, как красиво Кошечка, смотрите, такая ну, да. синяя. Okay. И собака, собака. Ты такой холосый, Что нашла, Кейла? Кейла, такая Добрая собачка. Добренькая. Собачка ждет, ждет хозяйку. Как смотрите. Креветки. Пимента, Привет. Привет. Класса, вот он чистит еще каракал. Ай, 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 как Диана, mm -hmm. расскажет, что это такое? Но он пахнет этим, как чёрным. <пу> это? Фума. Паприка, <паприко> <ли> я, <паприко> <в> я <паприко> не знаю. Не знаю, <паприко> как это по-русски. Смотри, какая вкусняшка. Алла, как <паприк> это берберечусь и по-русски? Аллочка, как берберечусь и по-русски? Не знаю. Сейчас мы их No, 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 no. Berberecho es la almeja, uh -huh. pero ya Pero uh -huh. tipo. Esta es rosellona y el, el vale. almeja, как мы сказали раньше, было по-русски almeja. Как... Al Отжаривается. Она режет перчики. Острый и такой. А ракушки уже вареные. Ничего, он, он, налил туда с этой бутылочки. <связь> с этого налил, что это такое, кстати? <связь> бренди. Налил бренди и туда головы и захарились. Да, все загорел. Загори. Видите, что делается? Что делается? Записываем рецепт. Степ-бай-степ мы вот узнаем. блендером сейчас надо ну, да, просто это даже ели, просто... очень да? мягко осьминога, картошка. короче а да ось... он с картошкой он вообще готовится вот это блюдо э, картошка внизу а сверху вот этот вот э, осьминог. смотрите куда я попала мое любимое ну, я ем только -то. и сильно мягенький

и сейчас будет делать здесь прям на, на огонь будет, как на живом огне. Потому что это Понятно? И вот это вот. Все. Да сейчас. и застилили по жижечка да, да, да. будет брызгать. Да. Классно. Так, смотрите, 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 Алика, о, Олива. Ой. Настоящий шеф, одел. И солить мы вот так будем теперь. Ты понял, как с этого? Покажу тебе этого повара. Он так, это его фирменная такая-то. И все стали повторять, вот так он солит, берет соль, и типа, да, чирит, и он прямо так с ну, кто-то хейтит его, что типа мол, типа локтю свои, по руке вот это, волосатой руке, да, волосы там типа у него хейтит. Ну, потом э, стало он это, и даже у него бренд, вот так вот он солит, и все футболисты известные, у него Криштиану Роналду был республике в ресторане у него. И вот это все, они так снимали видео, и он говорит, давай, бери. дает ему сколь, и вот известные люди вот так ходят как он. Сделал такой себе прям бренд. Такой самый он известный повар в мире. Маленький был, бедная семья. Вот такие мама с папой, такие беднюсенькие, запутанные, турки такие. Э, э, его зовут э, Nusred, Nusred. просто Ты прописываешь просто английскими Нусрек. Одним словом, и сразу он выглядит такой, он невысокого роста малюсенький такой. А видишь, вот как стреляет? Да. Все делает.

Помидорный соус, И будет помидорный соус, да. вот кстати. Sí, такой тритурал, прям уже natural. томатики. Es es raya, натуральные tengo. томатики. Да. Помеленные, будет туда добавлять. Знаете, что это тритурадо, но это натурально. Все, очко, видите. Это томат, но это натурально, не так фрито. Вы видите, это уже тритурадо. Этот, который идет в

Настоящий. Это декорацион. <соединяющий> Потом выкидывает рис, а они вот сверху. Короче, <соединяющий> сказал, 15 минут, Пилеада. Не, Пилеада. Нет, no, нету, минуту минуту пунта, не трогаешь. 15 минут. с Как мы нахрели? С подливочкой. Вот она, какая красивая. У них рыбки есть. Алла, ты что, здесь? Да, ты мне все равно. Это Алла. И этот кумерту для, как она называется, для паэля. Чем? Там дочечка. Так, мама, знаешь, что в институте в Лимпе, а а Алла совсем плохо ест. Во. Я ее с холодильника сегодня буду дежурить ночью. Раз плохо поела, она к, холоди... она к холодильнику не подойдет. Все. Короче, Анжель дал ей тоже по Элью. Насыпал хорошую порцию. Ей. в ресторане. Киара, ты кушаешь? Тоже по Рубай.